Осетинский парламентаризм вчера, сегодня, завтра. В Юго-Осетинском государственном университете прошел круглый стол, посвященный 35-летию избрания парламента Республики Южная Осетия первого созыва. Участники дискуссии обсудили основные этапы становления законодательного органа, начиная с 9 декабря 1990 года по сегодняшний день. Открыл заседание круглого стола ректор университета Вадим Тедеев. Когда ко мне подошли с инициативой проведения сегодняшнего круглого стола, группа сотрудников во главе с Вячеславом Федоровичем Губозовым, я поблагодарил их за эту инициативу. На самом деле сегодня у нас тема важная. Во-первых, самая главная причина проведения сегодняшнего мероприятия – это просто сказать спасибо, слова благодарности тем, кто стоял у истоков создания парламента независимой Республики Южная Осетия. Это и депутаты первого созыва, это и депутаты последующих созывов, это и те наши видные деятели политики, которые в разные времена были спикерами парламента. От имени депутатов парламента 8-го созыва участников круглого стола приветствовал председатель парламента Алам Маргиев. Он поблагодарил депутатов первого созыва за самоотверженность, ведь именно тогда законодательный орган принимал важнейшие решения, от которых зависела судьба нашего государства. 9 декабря 1990 года, безусловно, является одной из важнейших дат в новейшей истории Южной Осетии. Избрав депутатов Верховного Совета, народ Южной Осетии определил судьбу республики, свою судьбу, будущее детей. Избранному Верховному Совету тогда пришлось работать в тяжелейших условиях, практически в блокаде от всего мира. Этот легендарный, без преувеличения, первый созыв принимал важнейшие решения, заложив прочные политико-правовые основы нашего государства. За 35 лет сменялись руководители, составы, работники аппарата парламента, но неизменным всегда оставалось одно – работать во благо нашего народа. Каждый из созывов парламента внес свой вклад в развитие республики. Алам Маргиев выразил уверенность, что новые поколения парламентариев будут достойны своих предшественников. Конечно, в ежедневной нашей работе не обходится и без споров, без дискуссий по разным вопросам. Но в конечном итоге, во всяком случае до сегодняшнего дня, мы путем обсуждения стараемся слушать и слышать друг друга. Отдельное внимание Алам Маргиев уделил вопросам межпарламентского сотрудничества. Парламент Республики Южная Осетия сегодня уделяет также большое внимание укреплению межпарламентского сотрудничества. В первую очередь, конечно, с Российской Федерацией. Оно развивается у нас практически по всем направлениям. Безусловно, в первую очередь хочу сказать о том, что у нас очень тесное взаимодействие и сотрудничество с братской северной частью Осетии, законодательным органом Северной Осетии, с Государственной Думой, с Советом Федерации. С Советом Федерации у нас есть постоянно действующая комиссия, которая в этом году провела 2 заседания. Буквально 3 числа, послезавтра, вот сегодня наши коллеги-депутаты вылетают в Москву. 3 числа в Москве состоится первое заседание комиссии по сотрудничеству с Государственной Думой. Это вообще в истории первое такое заседание. На всех этих площадках, уважаемые коллеги, мы обсуждаем и поднимаем жизненно важные для республики вопросы. Парламентарий в республике с юбилейной датой поздравил руководитель Россотрудничества Сергей Комиссаров. Он отметил стремление депутатов Юго-Осетинского парламента развивать сотрудничество с коллегами из Российской Федерации. Я, безусловно, благодарен каждому присутствующему и тем, кто принимал эти основополагающие решения и задавал векторы наших будущих отношений в тот момент. И мне отрадно видеть, как они развиваются.
В ходе круглого стола участники представили доклады, посвященные истории югостинского парламентаризма. Среди выступающих депутаты парламента разных созывов, эксперты, научные деятели. В завершении мероприятия были подведены итоги. Стелла Бязарова, Аида Кочиева, Зарина Таттаева. Информационный выпуск сегодня.